Рубрика оживления таких вот ключей. Сейчас столкнулся с проблемой, то что здесь храповик не работает. Берем вот такую вот силиконовую смазку, пшикаем вот сюда. Много пшикать не надо. Так, слегка, чтобы чисто заработало. Вот. Чуть побрызгали. Так она не разработается. Надо на какой-нибудь, допустим, вот болтик. Сейчас что-нибудь найдем. Сюда можно попробовать. Почему-то трещотка почему-то не работает. Ну все заработало. Я услышал то, что она заработала. То есть у меня просто болтика на 10 нету, которым бы можно было бы разработать. И вот видим то, что он работает. А именно как? Звук слышите? То есть трещотка